Обзор холодильничка LG с линейным инверторным компрессором, якобы тихим. Звук как раз от компрессора идет. Кто собирается покупать, послушайте, как он звучит дома. Я бы не стала. Слышно его ночью через комнату. Производитель и сервисный центр утверждает, что работает он в пределах нормы. Так что подумайте, хотите ли вы жить с небольшой трансформаторной будкой в доме.